Всем привет! Возникла такая проблема. На легковой машине непродолжительное время еду по прямой, ну по кольцевой, где угодно, да, там по городу разгоняюсь, торможу. И буквально минут через 15 начинается такая ситуация. Начинаю слышать какой-то непонятный гул, скрежет, что-то такое непонятное, как будто колодки. Но самое интересное, что когда я нажимаю на педаль тормоза, этот звук пропадает. Стоит только педаль отпустить, опять начинается этот какой-то такой, знаете, механический скрежет. Ну, как будто ну, многие слышали, да, как колодки скрипят. Но тут самое интересное, опять же повторяюсь, обратная ситуация. Отпустил педаль, иду накатом, либо на передаче, слышу характерный гул. Как только нажимаю на тормоз, этот гул, скрежет пропадает. Решил скинуть колеса, посмотреть, в чем дело. Итак, смотрим, ребят, в чем часто случаются проблемы. Я, кстати, этот момент вычитал в интернете, залез сам, посмотрел с левой стороны, все почистил. Сейчас вам покажу с правой. Так, для того, чтобы нам решить эту проблему, безусловно, потребуется скинуть колесо, по-другому никак. После того, как мы скинули с вами колесо, нам необходимо открутить болты, вот эти вот направляющие, или как они называются, болты, на которых держится суппорт. Вот мы их выкручиваем под ключ на 10. После того, как открутили эти болтики, два болтика на 10 сверху и снизу, можно уже непосредственно пробовать снимать сам суппорт. Как правило, он очень туго идет, поэтому можем немножко помочь отверткой, либо небольшой монтировочкой. И вот его снимаем. Вот он у нас отходит. Ну, естественно, проверяем, чтобы было все в порядке, пыльник, все было сухо, без протечек. И самый главный, ребят, момент, в чем обычно возникает проблема. Передняя колодка, смотрим, да, она шевелится. Вот отсюда хорошо видно, я могу легко пошевелить. То есть она ходит по направляющим своим. А задняя колодка очень жестко сидит. И со временем, когда я проезжаю определенное время, там десяток или 15 километров, тормоза нагреваются, и все. И начинается этот гул. То есть после торможения колодка назад не возвращается, и начинается гул. Для этого мы с вами откручиваем вот здесь вот сзади болты. Болты, кстати, вот у меня на Chevrolet Cruze, они под 18 ключ. Причем, чтобы сорвать эти болты, нужно определенное усилие. Иногда они очень сильно закисают, и их не сорвать. Ну, после того, как сорвали, с легкостью их откручиваем. Верхний и также нижний. Так, отвернули эти болты на 18. После того, как их отвернули, снимаем эту шелупень и смотрим, что мы видим. Эта колодка ходит прекрасно в этих направляющих, а это не ходит вообще. Надо даже ее выбивать. Вот посмотрите, как туго сидит. Вот и в этом вся проблема, что вот в этих металлических направляшках она должна ездить. А тут вот образуется ржавчина, вот здесь вот в самих направляшках бывает, вот тут вот все вот это надо почистить, все вот эти места. Ну и, конечно, вот тут все как следует. И чтобы колодка спокойно ходила, вот она должна спокойно, видите, вот так ходить. А у меня она не ходила в этих направляшках. Сейчас все почистим, смажем как следует, промажем, протрем насухо и будем собирать и смотреть, как она работает. Еще, ребят, бывает такая фигня. Очень часто еще бывает такая ерунда, что вот пыльник, видите, да, смотрите, вот пыльник с задней части. Туда под пыльник попадает какой-нибудь камешек, небольшой камешек. И он там жестко шебуршит и создает тоже скрежет. Ну и третий момент, какой может возникать. На каждой колодке, ну современных, на многих колодках, есть вот такая железячка, называется скрипун. Видно вам, да, вот смотрите. Вот эта вот железячка. Когда стирается
тормозящая часть вот этой вот колодки доходит до этого скрипуна, естественно, он тоже начинает скрипеть и символизировать вам о том, что пора поменять колодки. Ну что ж, а я сейчас все прочищу и буду собирать. Для этого мне понадобится корщетка, обычная отвертка, погрубее такая, чтобы можно было ею все это дело позбивать. Ну и ВДшка, чтобы удалить максимум ржавчины. Самое главное потом вытереть все насухо. Остановить эту музыку, она не дает покоя мужику. Остановить этот бит, Витя танцует, Витя не спит. Остановите, остановите, Вите, Вите надо выйти. Остановите, остановите, Вите, Вите надо выйти. Остановите, остановите, Вите, Вите надо выйти. Остановите, остановите. Так, все, короче, обработали. Обработали до самого металла, удалили всю ржавчину. Сейчас сюда заправляем направляющие. Ну конечно, про ВДшку мне тут подсказывает один тайный поклонник. ВДшку все тщательно надо вытереть после того, как обработали, потому что иначе она будет всю пыль на себя собирать. Она дает охуенное окисление. Поэтому все насухо тряпочкой вытерли, все продезинфицировали, как говорится, стерильно. Одеваем направляйки эти на место. Сейчас поставим колодки и посмотрим, как они здесь ездят. Колодочку тоже с торца надо обязательно обработать. Некоторые, кстати, умельцы, я видел в ютубе, слегка болгаркой отшлифовывают. Но я не знаю, мне кажется, можно перестараться, и будет колодка там просто болтаться. Я тут просто окалину сбил как бы. Ну и все, сейчас будем заправлять. Так, ну что, вот колодки я заправил. Бля, видно мне? О, колодочку установили. Теперь колодки свободно ходят. Есть у них свободный ход. То есть после торможения колодка на мелких почках, как оно обычно бывает, немного отходит. До этого внутренняя колодка вообще не двигалась. Вручную мне невозможно было ее даже с места сдвинуть. Сейчас небольшой ход. Все отлично. Будем устанавливать. Ну и все, собираем в обратном порядке. Обязательно смазываем болты. Обязательно смазываем болты для того, чтобы потом легче было открутить. Так, вот теперь смотрим. Колодка с легкостью просто задняя ходит и передняя абсолютно спокойно, от руки можно пошевелить, отходит. Поэтому теперь никаких проблем не будет. Одеваем суппорт, проверили все полностью. Одеваем его и можно ехать, как говорится, кататься. Одной рукой неудобно. Так, опять же, закручиваем болты на 10. Ребят, я все болты, что на 10, что на 18, которые были закручены очень туго. Я с большим усилием их откручивал, поэтому и закручиваю их все тоже назад. Ну, довольно-таки туго, по мере возможности. Без фанатизма, но тем не менее. Ну и все, будет, как говорится, счастье. Все, всем удачи. На этом все, друзья мои. Закручиваю колесо и можно ехать. Всем удачи, кому было интересно, ставьте пальцы вверх. Ну не интересно, так не интересно. У кого будут свои советы, ребят, обязательно пишите. Будет интересно мне и многим другим, у кого были такие проблемы, кто сталкивался с такими проблемами. Все, всем удачи, шершавенько, счастливо. Ни гвоздя, ни жезла. Пока, друзья мои, пока.